Мы находимся во Владимирской области в бывшем закрытом городе Костерево-1. Когда-то здесь располагалась военная база, здесь обучали зенитно-ракетные войска, но примерно в 2008 году эту базу закрыли, расформировали, и на данный момент большая ее часть абсолютно заброшена и никому не нужна. Мы уже находимся на территории. Вот такой вот великолепный сосновый лес нас окружает. И сейчас пойдем ее исследовать. Так как база, естественно, закрылась весьма давно, то о каком-то идеальном сохране говорить не приходится. Но, тем не менее, интернет нам говорит, что местечко весьма атмосферное, напоминает Припять. А пока что мы оставляем свой мотоцикл. Впереди у нас виднеется уже первое заброшенное здание. Кстати, база делилась на две части. Там, где учили солдат. Туда мы сейчас отправимся. И вторая часть, она находится там. Она состояла просто из жилых пятиэтажек, которые на данный момент по-прежнему являются жилыми. И здесь живет несколько сотен людей все еще. Когда-то Костерево-1 был благополучным военным городком с развитой инфраструктурой. На его территории работали школа, детский сад, клуб офицеров, ресторан, стадион. На улицах фонтаны и детские площадки. О былом благополучии до сих пор напоминают сохранившиеся кое-где объекты, поставленные в память о значимых событиях истории нашей страны. Но общая картина удручающая. Объекты жизнеобеспечения находятся в крайне изношенном, а то и вовсе аварийном состоянии. Жители городка обращались в Министерство обороны, направили коллективное письмо военному прокурору. И даже в отчаянии составили обращение к президенту как верховному главнокомандующему Российской Федерации. Природа здесь реально весьма неплохая. Такое ощущение, что как будто базу строили с расчетом на то, чтобы была великолепная природа вокруг. Военные не дураки, тоже, видимо, хотели жить на чистом воздухе. Какие-то вкопанные шины. Может быть, в прошлом была полоса препятствий. И мы подходим все ближе и ближе к этому зданию. Сколько точно здесь построек, я не знаю, потому что в Навителе у меня тут стоит просто пустое поле. Как будто бы тут ничего нету. Видимо, это как-то связано с секретностью. Итак, ребят, вот такую вот статью я нашел буквально вчера в интернете. Написано: «Заброшенный центр подготовки специалистов зенитно-ракетных войск. Костерево-1. Городок находится в живописной чаще леса на берегу реки Клязьма. Раньше город был закрыт, после закрытия центра и его переезда полностью открыт для посещения. Есть около 10 жилых пятиэтажных домов. Мы их проехали перед этим. Сам городок напоминает Припять. Около полусотни брошенных строений. Среди них особо выделяются учебные корпуса и дом офицеров. На территории расположено несколько столовых, пара гостиниц, 2 больших учебных корпуса, плац с огромным беркутом С-25 на постаменте и казармы, убежище гражданской обороны, школа прапорщиков». Вот такое вот описание этого местечка. И я надеюсь, сегодня мы прогуляемся по всем этим корпусам и посмотрим, что здесь еще интересного могло уцелеть. Реально, пейзажи напоминают Припять какую-то, потому что идете, все заросшее, и огромные дома появляются среди этих зарослей. Первый вопрос: как это могли бросить, построить, потратить кучу сил и денег, а потом просто уйти и все оставить? Возможно, я не знаю, эти здания можно было как-то переделать для тех, у кого нет квартиры, для каких-то малоимущих. Как-то более рассудительно ими распорядиться, но их просто бросили и все. Атмосфера реально неплохая здесь присутствует. Ехали мы сюда не зря. Выглядит все очень интересно. Вот такие вот у нас полузаросшие дорожки расходятся по базе, куда-то ведут, каждый к своему корпусу.
Какие-то еще в неплохом состоянии, от каких-то уже остался едва заметный след. Видно, что на первое время, судя по всему, пытались заделывать залазы, но потом поняли, что это уже бесполезно, эти здания все равно никому не нужны, и я думаю, потом уже бросили это занятие. Но первое время, видимо, пытались сохранить корпуса. Воин, поднявший руку на своего товарища, пособник врага. В следующей комнате у нас уцелела вот такая вот надпись: военнослужащий всегда должен быть по форме, чисто и аккуратно одетым. Ленин здесь остался, возможно, потому что это в прошлом был музей. Судя по большому количеству плакатов, всяческих полочек, которые, наверное, когда-то раньше были прикрыты стеклами, о времени, о службе, о себе. Знаменосцы наших дней. Жалко, что ничего, естественно, не уцелело у нас, кроме Ленина. Поэтому музей на данный момент абсолютно пуст. А если посмотреть из окна, нам открывается вот такой вот великолепный сосновый бор. И сейчас мы по нему будем углубляться все дальше и дальше на территорию военной части. Хочу показать вам ворота, как они выглядят сейчас. На фотографиях они были свежевыкрашенные. Люди их охраняли, они были закрыты, а сейчас они нараспашку, выцвевшие. Там у нас имеются остатки колючей проволоки, бывшая КПП, но сейчас тут уже никому это все не нужно. Забора нет, каким-то чудом уцелели лишь только ворота, через которые может пройти абсолютно любой желающий. Когда-то у нас тут тоже, видимо, был памятник, не знаю, что именно тут стояло, возможно, в интернете можно найти его еще в целом виде, но осталась надпись: «Никто не забыт, ничто не забыто». Ну, по виду этого, конечно, по состоянию, по такому плохому этого памятника, в эту надпись сейчас, естественно, верится с трудом. И между тем мы подходим вот к такой вот стелле, которая у нас изображает то ли самолет, то ли ракету. Написано: «Лучшие войсковые части, показавшие высокую боевую и тактическую высокую боевую выучку в тактических учениях с боевой стрельбой за 2003, 2004 и 2005 год». Я на самом деле не знаю, есть ли тут эта часть. Возможно, ее тут даже и нету. Тут просто в качестве примера показаны лучшие боевые части. И вот такая вот у нас скульптура, которая, на удивление, дожила до наших дней. Я очень рад, что она сохранилась, и мы можем на нее посмотреть. Ну что же, наконец-то мы вышли на плац, и можно уже наконец-то подойти к этой ракете поближе и посмотреть, что там вообще написано. Указ Президиума Верховного Совета СССР о награждении Орденом Красного Знамени Высшей офицерской школы ПВО Красной Армии. Я, гражданин Союза Советских Социалистических Республик, вступая в ряды вооруженных сил, принимая присягу и торжественно клянусь Войну о российских законах. И полнейшая пустота. Такой вот интересный у нас рисуночек УАЗа тут. Возможно, сами солдаты нарисовали. Кстати, выглядит клево. Такая вот дверь с решеткой у нас. И уцелели плакаты. Что, конечно же, не может не радовать. Храни и умножай боевые традиции. 1 июля 18 года по личному указанию Ленина была основана наша часть. Вот это неожиданные, конечно, подробности, что в 18 году по личному указанию Ленина была основана эта часть. И я уж не знаю, по чьему приказу
Она была расформирована, конечно, но Ленин бы явно не одобрил. Главная сила боевой мощи советских вооруженных сил – это люди. Советские воины, готовые отдать все силы, а если потребуется и жизнь, для защиты социалистической Родины. Только социалистическая Родина что-то как-то не отдала им ничего после этого. А рядом у нас вот такая вот фотография. Видимо, какие-то учения. Написано «Уметь работать в любых условиях». И тут, видимо, пытаются как бы запустить ракету в условиях какой-нибудь химической атаки. Все в костюмах. На улице жарища, видимо. И вот готовили к самым сложным условиям солдат, чтобы ракета полетела. Нашли вот такой плакатик «Наша армейская жизнь». И тут фотографии из прошлого в этой части. Вот смотрите, как тут люди бегали, занимались подготовкой. Как тут все выглядело раньше. И вот как раз это место на плацу, которое мы видели. Сейчас мы, когда посмотрим все в этом здании, опять же к нему выйдем. Вот тут было боевое построение. Ворота, опять же, я вам покажу их попозже, как они выглядят сейчас. Но можете посмотреть, как они выглядели раньше. Закрытые, хорошо покрашенные и под охраной. Сейчас они нараспашку, выцвевшие. И ходят, естественно, все, кому не лень через них. Вот такие вот уцелевшие фотографии людей, которые тут раньше служили. Кстати, достаточно неплохо подошли к оформлению этого помещения. Вот тут огромное количество всяких рисунков. Видно, что первый этаж у нас заколочен. Кстати, во всех зданиях первый этаж у нас заделан. Видимо, пытались первые пару лет законсервировать, прежде чем бросить. Пожарная машина. Не знаю, как она относится к военной службе. И вот такое вот огромное количество рисунков. Итак, маленькая надпись, найденная где-то на стене. ДМБ-91. Весна. Грузия, Украина, Сибирь. Да, когда-то все мы дружили, но что-то явно пошло не так. В этой военной части, видимо, уважали Шварценеггера, потому что, мне кажется, здесь изображен именно он. Очередной плакат в стиле аниме, как летят наши истребители, какие-то вообще непонятные тут пучки электросигналов изображены, сложно сказать. Но, кстати говоря, довольно-таки стильный плакат. А рядом у нас вот такой вот вид с открытой дверью. Запасный выход. Почему его называют запасный, а не запасной? Это самая большая тайна Вселенной, которая беспокоила меня с детства. Возможно, вы тоже не понимаете этого. Знаете, вы не один. Никогда не померкнет слава наших вооруженных сил, дорогой ценой добытая в боях с врагами. На самом деле, вот плакатов здесь просто необычайно огромное количество. И, возможно, если вы служите и несколько лет день за днем читаете их, возможно, они реально на вас очень сильно действуют, и вы становитесь мега патриотичным. Хотя есть вариант, что вы их просто не замечаете, и все. Сложно на самом деле сказать, каково влияние этих плакатов на ваш внутренний настрой. Смотрите, нашел документ какой-то. Командир воинской части 55780 2008 года. То есть, как пишут в интернете, в 2008 она и прекратила свое существование. Снятие остатков на вещевом складе. Да, видимо, они переписывали все, что тут осталось. Белье для солдат 103. Всякая тут спецодежда. И, видимо, вообще все, что тут располагалось перед закрытием.
Они даже пуговицы переписывали. Нитки белого цвета. Очередной плакат у нас при входе в здание: для командира роднее и ближе отечества и солдата нет. Суворов. Не знаю, насколько сегодняшние командиры, конечно, придерживаются этого. Возможно, раньше тут располагалась столовая, сейчас же заколоченные окна, полнейший дестрой, абсолютная пустота. И вот такое вот творится во многих помещениях, поэтому я их не снимаю. Но практически везде у нас присутствуют какие-то плакаты. Вот, смотрите. Будьте здоровы. И помимо обычного, то есть вместо обычного повара, как это принято здесь, у нас нарисован военный повар в зеленой рубашке. Это так необычно на самом деле. Вот такой вот тут плакатик уцелел до наших дней. А рядом у нас не менее атмосферный, сделанный на плитке, вот такой вот рисунок с советскими воинами, моряками. И сзади огромные ракеты стоят. Все это с флагом Советского Союза. Только нужно смиряться и терпеть, и мужаться. Но вы Путину-то как относитесь? Дядя О, это наш очень, это батя, это реальный батя, он просто не может. Не может. Мы просто должны ему помогать. Я доволен своей жизнью. Нормально. Слава Богу, что вот что, у меня, видишь, деньги есть. 200 рублей на бутылку есть. Бутылку взял, и жизнь пошла. И жизнь пошла. А как православный христианин должен жить? Это духовная скрепа. Это линия самоидентификации нашей нации. Это та общность, разрушив которую мы с точностью разрушим свое Отечество.